Я не знаю, я влюбилась в акварель, потому что, помните, море и ветер видео. Я не знаю, насколько это совпало, но по моим впечатлениям это очень... О, боже, какие идут блики шикарные. По моим впечатлениям это очень сильно совпало. Сейчас на видео это даже круче, чем в реальности. Потому что я поняла, где нужно сделать шикарные блики. Шум моря, ветра. Видео. Смотрите, совпадает или нет. Навеяно оттуда.